изменится в вашей жизни, если вы начнете зарабатывать на 50, 70, 100 тысяч рублей больше? Вы довольны своей жизнью? Посмотрите вокруг. Дорогих автомобилей все больше и больше. Строится красивое жилье. Люди покупают квартиры, отправляют детей учиться за границу, путешествуют. Вы по-прежнему будете просто смотреть на все это. Скажите, а чем отличаются люди, которые все это имеют, от тех, которые это никогда не имели и вряд ли будут иметь? La différence essentielle et capitale, c'est qu'ils ont fait un travail sur eux-mêmes. En réalité, il y a 4 catégories, comme le dit d'ailleurs Robert Kiyosaki. La première catégorie, ce sont les personnes qui travaillent pour quelqu'un, les employés. Deuxième catégorie, ce sont les gens qui créent leur propre home business, leur propre entreprise. Quatrième catégorie, ce sont les investisseurs. Et la troisième catégorie, ce sont les propriétaires d'entreprises. La première catégorie, les employés, ce sont les personnes qui vont rechercher un travail stable, une certaine sécurité financière et qui vont donner 40 heures à 50 heures par semaine pour quelqu'un. Et ces personnes, sans s'en rendre compte, vont vivre 40 années de leur vie entre le domicile, le travail, les week-ends. Domicile, travail, les week-ends. Et c'est ce qu'on appelle la roue, en anglais, right race. La deuxième catégorie, ce sont les chefs d'entreprise. Alors, ce sont des gens qui prennent des initiatives, qui créent leur propre business, mais ils deviennent dépendants de leur business. Parce que s'ils arrêtent de travailler, ils arrêtent de gagner de l'argent. Donc, la première catégorie comme la deuxième catégorie, la deuxième peut gagner plus d'argent qu'un employé. Ils peuvent, mais ils prennent aussi des risques plus importants. Mais ils sont tous les deux dans un piège. Ils sont dépendants, dans la première catégorie, dépendants d'un employeur et d'un salaire. Dans la deuxième catégorie, ils sont dépendants de leur temps de travail et deviennent plus ou moins esclaves de leur propre business. Comme par exemple, quelqu'un qui crée son entreprise, un juriste, un entrepreneur individuel, s'il arrête de travailler, il ne fournit plus d'activité, donc il n'a plus de revenus. В третьем секторе находятся бизнесмены. У них другое мышление и другие ценности. Они строят сети и создают лучшие системы бизнеса. Благодаря этому они получают пассивный доход, потому что система, которую они выстроили, работает без их активного участия. Именно эта категория людей создает рабочие места для служащих и рабочих в левой стороне квадрата. Естественно, на создание таких бизнес-систем уходит время 1, 3, 5 лет. Но после построения этих систем вы получаете все преимущества этого квадранта. Конечно же, они являются режиссерами своей жизни. У них достаточное количество денег, есть немного свободного времени, но на создание этих систем ушло огромное количество времени, денег и, конечно же, огромный риск провала. Инвесторы – это категория людей, деньги которых работают на них. Это и есть настоящий пассивный доход. Они занимаются инвестициями, у них неограниченная свобода в жизни, их доходы превышают их расходы. Люди из этих 4 категорий – это 4 разных мира, 4 способа мышления. Итак, мы отчетливо понимаем, что к финансовой независимости и свободе всегда ведут только 2 дороги. Это стать владельцем своего собственного бизнеса или стать инвестором. Но многие люди связывают понятие бизнеса с финансовыми рисками, огромными вложениями, а также большим количеством времени, которое нужно потратить, прежде чем построить успешное предприятие. Индустрия прямых продаж в этом смысле тот же бизнес. А именно, это решение, способное создать тот денежный поток, о котором и говорит Роберт Кийосаки. Только здесь не нужны большие вложения, отсутствуют финансовые риски, и не нужно тратить все свое время для создания этого бизнеса. А главное, это тот вид бизнеса, который может создать пассивный доход. Что мы знаем об индустрии прямых продаж? Индустрия прямых продаж существует уже больше полувека. И суммарный товарооборот всех официально зарегистрированных компаний в этой индустрии составляет более 130 миллиардов долларов. То есть успех серьезных игроков очевиден. И цифра эта из года в год повышается. Но что такое принцип вообще прямых продаж? Все очень просто.
Это прямая рекомендация чего-либо, то, что вам нравится другим людям. Мы этим занимаемся с детства. То, что нам нравится, мы всегда рекомендуем. И это и есть прямая, непосредственная рекомендация. Это и называется принцип прямых продаж. Но только в отличие от бесчисленных кафе, ресторанов, торговых центров, в компаниях прямых продаж клиентам, которые рекомендуют, платят. Так что ничего удивительного, что отрасль прямых продаж переживает настоящий бум. И идея настолько же гениальна, насколько и проста. А сейчас мы познакомим вас с конкретным предприятием прямых продаж LR Health and Beauty Systems. LR, c'est la société qui a déjà 27 ans d'existence, d'expérience, une histoire de succès de 27 années. C'est une société allemande qui est numéro 1 en Allemagne et qui fait partie des plus gros leaders européens de la vente directe avec les perspectives les plus importantes. C'est une société qui a toujours travaillé sur le très haut niveau de qualité et sur la qualité au niveau du produit et la qualité au niveau du marketing, à un tel point qu'ils se sont positionnés sur le marché allemand en 11e position comme la société qui a le meilleur marketing, avec des concurrents très sérieux comme Bosch, Danone, Procter & Gamble. Итак, основными направлениями являются продукты в области красоты и здоровья, но об этом чуть позже. Казалось бы, что тут нового? Дело в том, что LR сегодня выгодно отличается от всего того, что есть на рынке, тремя ноу-хау. Это звездная концепция, уникальнейшая автопрограмма и то, что можно просто назвать Made in Germany. LR сделано в Германии. Rien que ces trois aspects donnent à notre proposition quelque chose d'unique et d'exceptionnel, parce qu'il n'y a pas d'équivalent en termes de proposition sur le marché. Le point de la légalité est très important. LR fait partie du syndicat de la vente directe au niveau international et une très grande réputation au niveau du syndicat de la vente directe en Europe, et même en Russie, LR fait partie aussi de la fédération de la vente directe. Ces points nous donnent bien sûr des perspectives, non seulement, mais des garanties et une stabilité pour du long terme, pour des gens qui cherchent une certaine stabilité, une certaine garantie, une fiabilité et un investissement sur du long terme. Eh bien, ces éléments sont extrêmement importants. Но вернемся к сути нашего продукта, который однозначно является крепким и надежным фундаментом нашего бизнеса. Вся продукция безусловно эксклюзив, так как найти ее можно только в LR. А это означает, что приобрести продукцию вы можете только через партнеров или через центры продаж, уже став партнером LR. Вся продукция входит в бюджет любой семьи и представлена тремя основными категориями: парфюмерия, косметика и продукция wellness направления, здорового стиля жизни. Причем во всех трех сегментах есть продукция как для женщин, так и для мужчин, а это немаловажно. Начнем с парфюмерии. Ее можно разбить тоже на 3 серии. Первая – это именные ароматы от мировых звезд, такие как Хайди Клум, Михаэль Шумахер, Борис Бейкер, Брюс Уиллис и других звезд. Здесь идет речь о том, о чем другие только могут мечтать. И LR осуществил эту мечту. Мы прекрасно понимаем, что, создав свои парфюмерные линии, мегазвезды кино, моды и спорта, по сути, практически подписались под качеством и репутацией бренда. И как факт это в Европе, и сегодня это в России. И таким образом сотрудничество легендарных личностей с LR превратилось в настоящую звездную концепцию, которой нету ни в одном MLM-предприятии во всем мире. Второе – это дизайнерские ароматы от LR, такие как Гарем, Джанглмен, Псевдоним или Робин-Романс. Это сильное сочетание очень максимального количества парфюмерных масел, раскрытие в 3 ноты и в каждой композиции до 200 ингредиентов. Это богатейшая композиция. И третья серия – это LR Classic. Это еще одна линия качественного парфюма по более чем демократичным ценам. И вся коллекция парфюма собрана в вот такой шкатулке с пробниками, который мы называем Starbox, или самый маленький парфюмерный магазин в мире, где вы можете насладиться дегустацией и подбором своих духов и своего аромата.
Косметику по уходу можно разделить на несколько сегментов. Первое – повседневное, и поэтому более демократичное, но на самом деле поражающее по своему составу и качеству. Это, конечно, косметика на основе алоэ вера. Это и всевозможные лосьоны, бальзамы, это, конечно, и крем, и скраб для лица, это и жидкое мыло, и зубная паста, и гель для душа, и соль для ванны, и чего там только нет. Надо сказать, что растение алоэ вера занимает особое место в ЛР, и в любом продукте этой серии вы найдете максимальное содержание самого алоэ вера. Особую гордость ЛР представляет серия Nano Gold. Это и протеины шелка, это золотые частицы, и, что важно, все это по нанотехнологии. Это по-настоящему, вот в прямом смысле, дорогой состав, но цена значительно ниже, если сравнивать с подобными продуктами премиум-класса, к которым относится серия Nano Gold. Есть аналогичная серия для мужчин. Platinum от Маркуса Шекенберга. И, кстати, этот продукт на выставке в Париже в 2010 году завоевал особый приз среди лучших инновационных косметических средств. В декоративной косметике мы имеем две серии – Colors и Deluxe. Более демократичная из них Colors. Ее можно сравнить с такими брендами, как L'Oréal, Garnier, Bourjois и даже дешевле на 10-15%. Но по качеству ее специалисты относят к сегменту профессиональной минеральной косметики. И я уверена, что каждая женщина найдет здесь свою изюминку. Deluxe – это премиум-класс. По части макияжа здесь есть все, что нужно современной женщине. Качество, тонкая текстура, стойкость, отлично подобранная цветовая палитра. Это подчеркнуто изысканный дизайн упаковки каждой позиции Deluxe. И недаром специалисты сравнивают эту коллекцию с такими брендами, как Chanel, Guerlain, Shiseido, Dior. Однако это доступнее на 40-50%. И в завершении будет несправедливо обойти стороной линию wellness, направленную на гармоничное самочувствие, а это всегда трендовая тема. И в этой категории продуктов выделим главный хит – питьевые гели на основе сока алоэ вера, растения бессмертия, как его еще называют. Их 4 вида, 4 разных вкуса. И это один из первых подобных продуктов, получивший сертификат Института Fresenius, а также Международной ассоциации, которая занимается исключительно алоэ вера. На что здесь стоит обратить внимание? Речь идет, во-первых, о немецких стандартах качества, во-вторых, наш питьевой гель не содержит алоина, и в нем высочайшее содержание чистого сока алоэ вера до 92%, и в-третьих, он невероятно вкусен. Итак, когда вы пользуетесь выбранной вами серией, вы получаете, первое, пожизненную максимальную скидку в 28%. Второе, вы можете создать сеть клиентов и иметь доход от разницы в цене каталога и вашей закупочной цены, как уже партнеры компании. Ваш доход может в среднем составлять от 2000 рублей за 1 час в результате обычной встречи с приятелем. А если таких встреч будет больше? Тем более, что с продукцией ЛР это сделать легко. Продукт продает сам себя, и компания сделала все, чтобы люди, во-первых, сразу доверяли качеству, во-вторых, были довольны результатом, и в-третьих, ощутили престиж, который обеспечили ЛР и мировые звезды, и репутация немецкого производителя. Вы также можете создать сеть партнеров, ведь многие вокруг проявят интерес, захотят стать вашими партнерами для того, чтобы иметь максимальную скидку, а главное – возможность развивать настоящий бизнес. Таким образом, вы развиваете бизнес на основе естественного потребления продукции и этим самым создаете пассивный доход, рассказывая людям о возможностях ЛР, используя все инструменты и привилегии компании. И можно сказать, что вы становитесь владельцами собственного рекламного бизнеса с ЛР. И для этого у нас есть лучшая поддержка и обучение. У нас есть 2 варианта старта. Первый – это базовый, и второй – это профессиональный. Он подходит для людей с опытом в бизнесе и для быстрого развития регионов. Alors, tout ce que vous avez entendu nous fait arriver au point le plus important de notre présentation. C'est la partie qui va certainement le plus vous intéresser.
Ça concerne votre rémunération et la stabilité et les perspectives de cette rémunération. LR a pensé un système qui n'a plus rien à prouver après 27 années, qui a été amélioré d'année en année et qui prouve aujourd'hui qu'on peut, à tous les niveaux, gagner de l'argent pour quelqu'un qui débute comme quelqu'un qui est déjà à un niveau professionnel et qui attend une carrière à un très très haut niveau de revenus. Évidemment, tous ces détails, vous allez les trouver dans les nombreux supports que la compagnie a mis en place à votre disposition, aussi bien dans les brochures qui se trouvent dans le kit de démarrage que dans les vidéos que vous pourrez trouver sur le site de la compagnie et même partout sur Internet, dans les systèmes de formation, dans les formations, la communication avec vos partenaires sponsors. Et maintenant, permettez-nous, mes partenaires et moi-même, mes associés, de vous raconter, de vous expliquer ce qu'il s'est passé après une année d'expérience et de développement sur le marché en Russie. Решение стартовать с LR я принял на официальном открытии в Москве. На 21 день достиг уровня 21%. Через 5 месяцев мне посчастливилось стать первым, кто сел за руль своего Мерседеса от LR. Сейчас доход составляет более 300 тысяч рублей. И это только начало. Одним из критериев для принятия решений стать партнером компании LR Health and Beauty System – это возможность пользоваться эксклюзивным, качественным немецким продуктом. Но также я хотела экономить. И я прекрасно понимала, что чтобы получить скидку и золотую карту, допустим, в таких сетях, как L'Etoile, LD Rif Gosh, мне пришлось бы суммарно приобретать продукции на 40 тысяч рублей. Здесь же, заключая договор, я сразу получаю 28% скидки и становлюсь привилегированным клиентом. В ноябре месяце я принял решение стать партнером компании, чтобы пользоваться продукцией со скидкой. А в декабре оказался на мероприятии компании и понял, что это очень серьезный процесс. Принял решение профессионально развивать бизнес. И вот за последний месяц, это был 10-й, у меня был чек в районе 70 тысяч рублей. Я получил свой автомобиль и уже открыл квалификацию на Мерседес. Через 5 месяцев я получаю свой Мерседес. В августе месяце я пришла работать в компанию LR. В первый же месяц квалифицировалась на Volkswagen Polo. У меня пришло 20 партнеров работать. Сегодня я обладатель Volkswagen Polo, и в этом месяце я квалифицировалась на поездку в Ален. Надеюсь, что в скором времени мои партнеры все сядут за руль автомобилей, и в скором времени я квалифицируюсь на получение автомобиля Mercedes. Il y a un an, j'étais à la recherche d'une compagnie de network marketing avec une solidité importante. J'ai retrouvé LR qui maintenant est en place depuis 27 ans. Cette activité, cette industrie me permet aujourd'hui de travailler sur la France, la Belgique et aussi la préouverture aux Antilles, tout en étant et en vivant ici à Moscou, l'un des marchés les plus dynamiques pour LR. Merci à l'équipe à la TAR avec laquelle j'ai pu rencontrer LR Health and Beauty System. Le futur maintenant est devant moi. Merci. Контракт заключила в ноябре месяце. Предложение поступало не однажды. С 6-го раза только заключила контракт. Работать начала сразу, очень активно. И в первый месяц вышла на заработок в 40 тысяч рублей. В августе мне удалось в числе 20 лидеров побывать в офисе компании Mercedes-Benz, побывать на необыкновенном тест-драйве. И через 9 месяцев я получила свой Mercedes-Benz. Наш карьерный план и система вознаграждения имеют высокую оценку профессионалов еще и потому, что дополнены единственной в своем роде автомобильной концепцией. Автопрограмма обеспечивает наших партнеров новыми немецкими машинами. И, пожалуй, нет ничего более мощного, что могло бы так наглядно отображать успех людей на разных этапах карьеры. На каждой ступени развития бизнеса, даже если вы еще в начале карьеры, вас ждет свой автомобиль. К примеру, помогая 6 партнерам сесть на свой Volkswagen Polo, вы пересаживаетесь на Mercedes от LR. Volkswagen, Mercedes-Benz, Porsche являются официальными партнерами компании LR. Здравствуйте, приветствуем всех российских и казахстанских партнеров.
Особенно тех, кто сегодня уже за рулем Polo и Mercedes. Как вы знаете, автопрограмма от LR стартовала год назад вместе с открытием бизнеса LR в России. И сегодня 220 успешных партнеров за рулем Polo, 25 партнеров за рулем Mercedes. И уже в этом году будет вручен первый Porsche на событии года 13 октября. Ну а в мире это 6000 автомобилей Polo, 1200 автомобилей Mercedes и 52 автомобиля Porsche. И мы желаем каждой и каждому воспользоваться этим шансом от LR и сесть за немецкий автомобиль от LR. Успеха! В заключение хотелось бы сказать следующее. Все, что сейчас происходит в самых разных уголках, городах России, это процесс с большой буквы, большая, практически гигантская волна. И с вами, или, увы, без вас, но с каждым днем, месяцем и годом этот процесс будет захватывать и укреплять свои позиции. И через несколько лет не останется просто маленького городка на карте, где бы не слышали об ЛР. На улицах любого города жители в прямом смысле будут наблюдать своими собственными глазами эту динамику, нарастающее количество машин с логотипом ЛР. В каждом многоквартирном доме обязательно найдутся клиенты ЛР. В салоне красоты, у родственников, у друзей обязательно будут находиться продукты с логотипом ЛР или каталоги. Это безудержный и закономерный процесс, который сильнее мнений, сильнее людей, сильнее нас. И есть смысл оказаться внутри этого процесса. ЛР – это ваш реальный шанс за короткое время, скажем, за 3-4 года, перебраться из левой части квадранта в правую и тем самым создать пассивный доход, а значит быть предпринимателем и иметь финансовую свободу и независимость. Вы знаете, такой бизнес со временем вы сможете передать своим детям по наследству. Добро пожаловать в ЛР. Premier pas, signature du contrat entre la compagnie LR, vous-même et la personne qui vous a montré cette vidéo. Et ensuite, qu'est-ce qu'on vous propose? On vous propose de rejoindre l'équipe AMG, Alatar Magic Group. Une équipe qui a fait ses preuves depuis 20 ans, qui a su créer et développer des histoires de succès, qui a développé une vraie philosophie et une vraie éthique dans ce métier. Et qui permet à chacun de pouvoir créer sa propre entreprise individuelle et sa propre histoire de succès financier et pourquoi pas un développement personnel intéressant. Bienvenue dans l'équipe AMG Alatar Magic Group.